годом евро и годом выборов. Соответственно, не наблюдалось огромной, огромного ажиотажа. Опять же, сказывается кризис 2008 года. По сегодняшний день он никуда не делся. Живущие в Киеве пытаются купить себе загородную недвижимость. Тенденция к покупке никуда не делась. Да, люди пытаются улучшить свои жилищные условия. Соответственно, соответственно, покупка дома за городом, она всегда актуальна. Единственное, что Процент людей, тех, которые могут себе это позволить, уменьшился. Сегодня стоимость квартиры в Киеве сравнима с стоимостью загороднего дома. Покупка дома за городом является собой повышение статуса. Опять же, люди пытаются поселиться среди равных себе по, по уровню так сказать, заработка. Загородная недвижимость делится на несколько сегментов эконом, бизнес, элит, классы. Олимпик парк всегда позиционировался как объект бизнес-класса. С приходом нового инвест, нового акционера, и с, с его помощью мы однозначно будем двигаться в этом же направлении. Люди не хотят жить в селе сегодня, люди хотят поселиться в коттеджном поселке, который обеспечивал бы им определенный уровень жизни. Значит, это первое. Второе, должны работать все городские коммуникации. И третье, должна быть социальная инфраструктура. Это самое важное требование. В 2007 году стартовал проект Олимпик парк, 290 гектар. Макаровский район Киевской области, село Березовка. В 2008 году в связи с кризисом строительство активность уменьшилась очень сильно, но тем не менее сегодня в наличии порядка 200 клиентов, подписавших контракты. Работа в Олимпик парке не останавливается. С началом кризиса, конечно, объемы эти уменьшились. Но с момента захода в проект нового акционера Владислава Лукьянова, депутата народного депутата Украины активизировались работы по строительству как домов, так и сетей. Сегодня мы имеем электроэнергию по тарифам сельской местности. Это первое. Второе. Водопровод полностью рабочий со скважиной. Третье. Канализация, проведенная по всем улицам городка. На весну 2013 года планируется строительство очистных сооружений. Следующее – это газопровод. В ближайшее время в городке будет газ, так как состоялась врезка в магистральный газопровод некоторое время назад. Но определенное происходит сейчас документооборот бумажный. И я очень надеюсь, что до Нового года мы сможем подать газ жителям городка. Потенциальные жители городка принимают участие в продвижении определенных вопросов. В общем-то, задержек особых не, не, нет на пути. Все движется по плану. Порядка 10 клиентов, которые живут на территории городка, стараемся обеспечить им максимальный комфорт сегодня. Это почищенные дороги, это вывоз бытового мусора, это работающие сети. Это охрана, которая осуществляется нашими силами. Ощущается возобновление спроса в примерно сезон длится сезон продаж традиционно длится до октября, то есть это теплая погода. Приезжало достаточно большое количество людей особенно на выходные, все предъявляли определенные требования. На рынке загородной недвижимости масса предложений касательно таунхаусов. Киево-Святошинский, Макаровские районы застраиваются очень активно таунхаусами. С чем это связано? С ценой квадратного метра. Она достаточно низка. Мы не идем по этому пути. Наш городок остается городком, в котором каждое домовладение расположено на 15 сотках. 15 соток усредненно. Есть различные участки от 15 до 30 соток. Таунхаус. Стеной к стене много домов, стоящих на маленькой территории. Одна сотка земли обычно дается к этому место под под, под под стоянку машины, место под гараж и не более того. У нас участок земли отдается ему в собственность, дом вводится в эксплуатацию, выдается свидетельство о праве собственности и человек имеет право прописаться. Все улицы э, городка находятся в реестре едином украинском. Соответственно, при э, заходе человека в БТИ он совершенно четко видит свой адрес, там Берлинская 15, так примерно говорю Амстердамская 20. Название улиц в Олимпик-парке очень интересные. Они предусматривались концепцией, европейской концепцией городка. Соответственно, названия эти на украинском языке, на украинском языке звучат как Берлинска, Виденска, Парыска и так далее. То есть по, по названиям столиц европейских городков. Место расположения. Житомирская трасса отлично сделана, Киевра. Легко добраться из города, тут 20 километров от КП, по хорошей дороге, пробок практически никогда не бывает. Первое. Второе. Рядом расположен гольф-клуб. Сегодня люди едут за город, и люди готовы приобретать дома за городом, перевести сюда семью. Значит, более экологически чистый район, понятно, что Киев – мегаполис большой, загазованный и так далее. Экология городка, я думаю, что будет на высоком уровне. Ряд озер находится в непосредственной близости. Также предусмотрен парк генпланом, парк 10 гектар на территории городка. Сегодня должны быть исполнены обязательства перед 90 клиентами. Соответственно, достроено 90 домов. Отношения финансово-юридические с ними разнообразны. Примерно половине от этого количества нужно достроить дома однозначно. Дома вводятся в строительство поэтапно, еженедельно. Работы производятся должным образом, те, которые можно производить при в сегодняшней погоде. Я думаю, что к концу 2013 года мы исполним все обязательства.